Добрый день, дорогие зрители! Сегодня в нашем обзоре газовый котел торговой марки Vaillant, модель TurboTech Pro. О бренде Vaillant. Компания Vaillant была основана в 1874 году немецким предпринимателем Йоганном Вайлантом в городе Ремшайд, Германия. За более чем 100 лет истории из небольшого предприятия компания выросла в большую международную группу. На данный момент Vaillant Group располагает собственными производствами на 10 предприятиях в Западной и Восточной Европе, в Турции, Восточной Азии и в Китае. В группу Vaillant входят такие торговые марки, как Proterm, Demir Decum, Seigneur Duval, Herman Seigneur Duval, AWB, Bulex и Glauworm. Рынок знает, к примеру, что в конце 2000-х группа Vaillant выкупила у бывших собственников успешнейшее на тот момент итальянское предприятие Herman. И, внимание, через 2 года его закрыла, перенеся производство котлов под этой маркой на свои сторонние производственные площадки. Или же марка Proterm, никому неизвестный бренд, собственники которого только пытались начинать производить первые свои котлы при одном из государственных котельных предприятий Словакии в начале 90-х, была куплена группой с целью войти на словацкий рынок котлов. Группа Vaillant имеет свою философию и живет в своих правилах, о которых мы расскажем ниже. Каждый завод группы Vaillant нацелен на соответствующий рынок, и поверьте, надо обладать избыточной фантазией, чтобы верить в то, что, к примеру, немецкий завод группы производит продукцию для стран СНГ или Турции. Для этих стран у группы имеются свои заводы, расположенные на этих территориях или на границе этих территорий. В Европе заводы группы производят продукцию только для всех европейских стран. Для Турции у группы есть свой собственный завод Demir Decum. Для стран СНГ продукция производится в Словакии. А если мы говорим про Китай, там есть свое предприятие Vaillant Group, которое успешно производит свою продукцию для местного рынка. Отсюда можно сделать первый вывод. Нужно очень хорошо постараться, чтобы в твоем доме, будь он в Киеве, Минске, в Москве, появился немецкий котел Vaillant, собранный на немецком предприятии группы. Наши страны получают продукцию из словацкого города Скалица и турецкого города Стамбул. Здесь расположены основные мощности группы, которые производят котлы под марками Vaillant, Proterm, Demir Decum и Seigneur Duval для стран СНГ. Почему не в Германии, на родине бренда Vaillant? Это экономическая целесообразность, экономия на рабочей силе, на стоимости компонентов, на налогах и, возможно, на энергоносителях. Я бы сказал, что это еще хорошо, что не из Китая к нам поставляются котлы Vaillant. Соответствует ли премиальная ценовая политика торговой марки Vaillant уровню сборки этих производств? Я попытался в этом разобраться и расскажу вам об этом. Дистрибьюторы Vaillant в Украине и их коммерческая политика. Группа Vaillant имеет сеть региональных представительств в каждой области Украины. Реализация продукта осуществляется через авторизированные точки продаж и независимых партнеров по монтажу. В каждом регионе группа имеет официального дилера, торговую компанию, с которой заключен контракт. Другие же клиенты группы на этих территориях имеют статус субдилера и получают продукцию от основного дилера в своем регионе. В линейке навесных бытовых котлов Vaillant присутствует 6 моделей традиционных и 5 моделей кондиционных агрегатов. С ценообразованием у группы Vaillant, которая работает в Украине, не все в порядке. Я вам об этом сейчас расскажу. Ценовая политика группы Vaillant на примере одной модели. Озвучу стоимость котла Vaillant TurboTech Pro VUW242-53 в Украине. Рекомендуемая розница, которую декларирует группа в нашей стране, это 850 евро за котел. Это абсолютный ценовой рекорд среди всех моделей традиционных котлов всех торговых марок в нашей стране. Дилерская цена 630 евро. Вроде есть заработок для партнеров, более чем 200 евро. А теперь самое интересное. Реальная розничная цена, где бы ни искали вы эту модель, будь то интернет или звонки по розничным точкам, это 630-650 евро.
Во всяком случае, мы в Киеве в первом попавшемся интернет-магазине купили этот котел за 650 евро, получив нужную нам скидку без особых проблем. Обзвонив многие регионы страны, в том числе и удаленные от Киева, Ивано-Франковские, Ровенские, Харьковские и Одесские магазины, мы услышали те же цифры – от 630 до 650 евро за котел с бесплатной отправкой по почте. Начали выяснять более подробно, что это за альтруизм со стороны продавцов группы, которые распространяют котлы Vaillant, ничего на этом не зарабатывая, и много чего узнали для себя. Первое. Заработка при продаже котла конечному потребителю группа Vaillant своему партнеру не оставила, и это удивительно. Постепенно, с каждым годом, группа поднимала закупочную цену для своих клиентов и не беспокоилась о повышении розничной цены. То есть заработок с каждым годом у продавцов котлов Vaillant уменьшался, и последние 3 года он вообще исчез. За что же любит украинский продавец котел Vaillant? Почему он ничего не зарабатывает на продаже этого котла и продолжает работать с этой маркой? Где резон работы? Оказывается, причина есть. Со слов некоторых продавцов, ежегодно группа поощряет своих дилеров подарками, количество которых соответствует количеству проданных котлов. Брендированная одежда, инструмент, кухонная утварь, бытовая техника, телефоны, компьютеры, телевизоры. В общем, по его мнению и мнению команды «Котел наизнанку», это работа за еду. Ты продал какое-то количество котлов за календарный год. Ничего не заработал, но в конце года получишь чайник или комплект кастрюль для кухни. Если успешный продавец, можешь получить и плазменную панель. Только мой вопрос, нужен ли тебе этот чайник или эта плазменная панель, как предпринимателю? Ты весь год ограничиваешь себя в еде и не пьешь чай дома. Или не смотришь телевизор, и только группа Vaillant тебе предоставит такую возможность в твоей жизни? Это ирония. Но в ней есть доля правды. Предприниматель должен зарабатывать деньги, чтобы их дальше вкладывать в новые товары и делать товарооборот, чтобы получать прибыль. С продукцией группы Vaillant все совсем по-другому. И мне стыдно за таких предпринимателей, которые непонятно с какими убеждениями работают заведомо убыточным товаром, тратя на него свое внимание и силы, в то время, когда на рынке есть бренды котлов, продав один, можно было бы заработать достаточно денег и в своих глазах выглядеть нормальным классическим предпринимателем, а не рабом группы Vaillant. Не обижайтесь на меня, но рассудите сами. Вы ничего не зарабатываете, а ждете подачек в конце года от группы Vaillant. Причем эти подарки вам, по большому счету, не нужны. Это взгляд со стороны на рядовых продавцов группы. Возможно, первое звено, тот эксклюзивный дилер в регионе, который имеет контракт с группой, он что-то и зарабатывает. Но 99% продавцов по нашей стране просто переваливают котлы через себя и имеют, как в той пословице, навар от яиц. Поэтому мы заметили, что в розничных точках не представлены котлы Vaillant. Их нет, чтобы на них посмотреть, чтобы их пощупать. Продавцы не вкладывают свои оборотные деньги в котлы Vaillant. Если клиент придет и попросит, в этом случае ему продадут котел, заказав его у регионального дилера. Но так, чтобы день в день, такого мы не слышали ни от кого, с кем говорили по этому вопросу. Дизайн котла и удобство управления. Он имеет типичный для котлов Vaillant дизайн. Окрашен в белый цвет. Передняя панель выпуклая. Панель управления состоит из поворотной ручки, 3 кнопок и жидкокристаллического дисплея. Нет никаких понятных обозначений. Нужно читать инструкцию, разбираться и запоминать. При включении электропитания на дисплее отображается режим работы, зонтик – это летний режим, температура, а также отображается символ давления воды в системе отопления. Для того, чтобы изменить температуру горячей воды, необходимо нажать на левую кнопку и после этого регулятором установить требуемую температуру. Запомнить правой кнопкой. Выйти. Для того, чтобы изменить температуру теплоносителя, в данном случае мы устанавливаем регулятором 60 градусов Цельсия,
и запоминаем. Выйти из режима. Произошло включение котла, заработал насос, вентилятор, пошел розжиг газовой горелки и котел заработал. Мигает символ радиатора. Это говорит о том, что котел работает на нагрев системы отопления, и мы видим, как растет температура. Когда возникает неисправность, на дисплее отображается код ошибки. Для того, чтобы снять блокировку, необходимо нажать правую круглую кнопочку и подержать 3 секунды. Котел автоматически перезапускается в работу. Вся информация об ошибках присутствует в руководстве по установке, эксплуатации и обслуживанию котла. Итог по этому пункту. Дизайн котла классический. Панель управления не совсем простая для пользователя. Требует изучения и запоминания. Присутствует автодиагностика и сервисные режимы. Возможность подключения дополнительных внешних устройств. В общем, все как и у других производителей. Рассмотрим внутреннее устройство котла. Внутри мы видим закрытую герметичную камеру сгорания. Сняв крышку, открывается доступ к вентилятору и прессостату системы дымоудаления. Внутри топки расположена классическая инжекционная газовая горелка с электродами розжига и контроля пламени. Над ней находится медный монотермический теплообменник. Особенность: он не имеет внешней обработки. В целом это типичная конструкция традиционного котла. Доступ для ремонта или обслуживания компонентов имеется. В нижней части котла расположена гидравлическая группа и газовая автоматика. В глаза бросается большое количество медных патрубков с отводами и поворотами. Слева подключен газовый клапан, который регулирует подачу газа на газовую горелку. По центру расположен пластинчатый теплообменник для нагрева горячей воды. В его конструкции всего лишь 10 пластин, и на наш взгляд этого недостаточно для получения горячей воды при одновременном использовании 2 кранов. Далее мы видим пластиковые компоненты, реле давления воды, реле протока воды, датчик температуры. Справа установлен трехходовой клапан с электроприводом и циркуляционный насос с автоматическим воздушным клапаном. Рядом предохранительный клапан и кран подпитки. Расширительный бак спрятан за камерой сгорания, и для его обслуживания понадобится лестница. Мой вывод. Котел имеет свою индивидуальную конструкцию, которая отличается от большинства производителей. Если устройство камеры сгорания простое и доступное для обслуживания, то гидравлическая группа слишком конструктивно сложная. Много патрубков, соединений, что увеличивает стоимость, снижает надежность и усложняет работу для сервисного инженера. Комплектация котла. А теперь рассмотрим, из чего этот котел состоит. Вентилятор IBM Pabst мощностью 54 Вт. Типичная конструкция вентилятора с втулкой скольжения, не ремонтопригоден. Прессостат компания Huba Control двухконтактный. Страна производства не указана. По внешнему виду и качеству не отличается от турецких аналогов. Монотермический теплообменник сделан из меди. При изготовлении не применялась пайка, без внешней покраски. Где именно производится этот теплообменник, нам неизвестно. Пластинчатый теплообменник Alfa Laval, брендированный надписью Vaillant, сделан всего из 10 нержавеющих пластин. Газовый клапан SIT 845, произведенный на предприятии группы SIT. Датчики температуры не имеют маркировки производителя. Внешний вид и качество изготовления указывает на турецкий завод. Расширительный бак, брендированный торговой маркой Vaillant, имеет объем 6 литров для небольших отопительных систем. Циркуляционный насос, произведенный на предприятии Вилла, брендированный надписью Vaillant, двухскоростной, с максимальной мощностью 83 Вт. Плата управления не имеет маркировки производителя. Указано, что она произведена Vaillant Group. На каком предприятии, в какой стране, неизвестно. Итак, что мы видим в этом котле? Многие компоненты имеют маркировку Vaillant. Они изготовлены на предприятии группы или по спецзаказу. Некоторые запчасти без маркировки. По внешнему виду, качеству изготовления не отличаются от традиционных турецкого происхождения. Сервис и гарантия от Vaillant.
Сервисная поддержка уже проданных котлов Vaillant осуществляется группой при помощи своих собственных инженеров и сервисных центров в регионах страны. В регионах сервис обеспечивают частные предприятия, организации и сервисные партнеры. На котлы Vaillant предоставляется гарантия 2 года при условии проведения технического обслуживания после 12 месяцев эксплуатации. В общем, все ординарно, нет уникальностей. В Европе гарантия на котлы Vaillant доходит до 10 лет, а в Украине всего 2 года. Возможно, в этом двухлетнем гарантийном сроке и заложен предел качества и жизненного цикла компонентов котла Vaillant. Ведь у нас в Украине есть достаточно много марок котлов, которые дают гарантию в течение 3, 5, 7 и даже 10 лет с момента ввода в эксплуатацию. А тут немецкий бренд и 2 года гарантии. Идем дальше. Может быть, мы найдем ответ на это замечание. Поговорили с независимыми, не аккредитованными сервисными инженерами, которые обслуживают котлы Vaillant, и они нам рассказывают. Стоимость технического обслуживания у официального сервиса Vaillant в 2 раза дороже стоимости обслуживания других известных торговых марок, которые продаются в Украине. По отзывам этих инженеров, клиенты часто отказываются продлевать гарантию, и после года эксплуатации большинство котлов снимается с официальной гарантии представительством Vaillant в Украине. За проведение пусконаладки настенного котла партнерским сервисным центрам компания Vaillant выплачивает компенсацию в размере 10 евро. Чтобы провести гарантийный ремонт с заменой запчасти, сервисный центр должен сначала купить новую запчасть у компании Vaillant и сделать ремонт клиенту. Далее неисправная запчасть отсылается в официальное представительство Vaillant на рассмотрение, и только после утверждения, что ремонт был гарантийный, сервисному центру пересылается новая запчасть. Есть случаи, когда ремонт выполнен за счет сервисного центра, гарантийный срок, а центральный офис представительства Vaillant отказывает этому сервисному центру в компенсации и отсылке новой запчасти. Это уже проблема, которая прямым убытком ложится на сервисного партнера группы в регионе. По этой причине сервисные центры не заинтересованы в поддержке гарантии на котлы Vaillant. В том числе и потому, что затраты на поддержание склада запчастей довольно внушительные. Плюс к тому, во многих ситуациях, когда сервисный центр не хочет рисковать, есть недовольство владельцев котлов, которые вынуждены ждать несколько дней, когда приедет требуемая запчасть, а взамен неисправной. А в это время жилище такого клиента не отапливается. Это реалии, о которых мы узнали от действующих инженеров, обслуживающих котлы Vaillant. Цены на запчасти. Я озвучу цены на основные запчасти. Вентилятор 85 евро. Монотермический теплообменник 210 евро. Газовый клапан 80 евро. Плата управления 180 евро. Пластинчатый теплообменник 60 евро. Циркуляционный насос 130 евро. Расширительный бак 60 евро. Цены очень высокие, если сравнивать со среднерыночными ценами от независимых продавцов запчастей. Что может это означать? По мнению специалистов рынка, высокие цены на запчасти, высокая стоимость технических обслуживаний, высокая стоимость ремонтов и неудобства, связанные с этими процессами, отталкивают собственников котлов Vaillant от официального сервиса. Большая часть клиентов, которые ранее купили себе котлы Vaillant, отказывается от гарантийного обслуживания в пользу неофициальных сервисных инженеров по вышеуказанным причинам. Содержание котла, если ты как собственник котла продолжаешь сотрудничать с официальным сервисным центром Vaillant, в несколько раз выше, чем если бы ты обслуживался у независимых инженеров. Выводы. Вашему вниманию был представлен газовый котел Vaillant TurboTech Pro. Данный котел, который у меня на изучении, словацкой сборки, что указано на шильдике этого котла. Что здесь немецкого? Пару компонентов и название. При этом мы не увидели каких-либо явных технических преимуществ перед конкурентами, чтобы была оправдана та высокая цена, за которую этот котел продают в нашей стране.
Понятно, что в данном случае клиент переплачивает за бренд и, вероятно, даже не осознает, что покупает не немецкий, а словацкий котел Vaillant. Кроме начальной стоимости продукта, очень дорого обходится содержание котла на всем сроке эксплуатации. Техническое обслуживание, стоимость запчастей, стоимость сервисных работ, цены выше общепринятых. И будущие владельцы должны это знать. Есть разные потребители. Те, кому нужен самый дешевый котел. Те, кто хочет качественный, но при этом недорогой котел. А есть те, кому надо самое лучшее. В данном случае я считаю, что это обман со стороны группы. Клиентам продают словацкий котел под немецкой маркой, в котором практически ничего нет немецкого. Это то же самое, что купить очень дорого прекрасный немецкий автомобиль BMW, который собран не в Баварии, а, допустим, в Тайване, Малайзии, Индии, Вьетнаме или Египте, где расположены заводы этого немецкого автогиганта. Как вы себя тогда будете ощущать? Мы надеемся, что наше видео станет максимально полезным для вас. Не забывайте подписываться на наш канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Команда Котла наизнанку. До новых встреч!